Есть сигнал медной монеты. Кстати, когда металлоискатель стоит неподвижно, он начинает такой стрекотать. Возможно, связано с тем, что чуйка на максимум. Но когда начинаешь пользоваться, пропадает. Как прямо у RX. Вот, смотрите. Медяха. Но сигнал опять же вытянутый. Как будто объект большой. Это не монета. Чернину, кстати, не кидает. Наверное, будет кусок трака. Обычный трак, как медяха звучит. Кстати, нажал на пин. Это меня реально повеселило. Я подумал, что комар летит. Блять, кто это придумал озвучку? То ли, блядь, ребенок плачет, я хуй. Блять, 100 пудов комар где-то. Да ну нахер. Смотри, что это было? Железяка. И я очень надеюсь, что алюминиевая. Потому что, блин, комары налетели, ребят. Не уж из-за звука. Это медь вообще, смотрите. Это медь. Откуда комары, я не понял. Минус 8 градусов. Ой, минус 8. Плюс 8 градусов весим. Комары начали кусать. Блин, надо будет возвращаться к машине. Откуда они вылезли? 100 пудов из-за этого металлоискателя сейчас налетело.